объяснили, какая проблема, что именно по зубам доходчиво, и спросили, что именно я хочу. ну, я же сказал, зуб, убрать кайрис, и видно в эту посмешку. Сделал томографию, показал, объяснил, что к чему, и через неделю уже начали лекуваться зубы. Все, на ну, да, 6 часов анестезии. но ну, полчаса полежал на кровати, мне еще э, медсестра не хотела отпускать. Вот пока не придет коллега, который тебя должен забрать, я тебя не отпущу. В целом, ну, быстренько, ни голова, ничего, главное, и не было боли. Такой, как я ожидал. Но когда я стеснялся больше, потому что, ну, вот этот зуб, вот этот карис, что внизу зуб был, мы не все понравилось.